Вітаю з вами програма Гістудії. Я її ведуча Віра Кондратіва, і сьогодні у нас в гостях Михайло Житков, голова у Відіопольської районної адміністрації. Вітаю вас, Михайло Анатолійовичу. Відіопольський район один з значущих районів Одесьчини. І, ну, з приводу того, що він розташований близько від Одеси. Тому й проблеми, і успіхи, вони як то кажуть, на ладоні. Чи є сьогодні чим, скажімо так, похвалитися вам з приводу того, що відбувається в вашому районі? Ну сказать о том, что я главой администрации Видеопольского района, уже работаю два с половиной года и конечно есть уже сегодня определенные достижения и эти достижения прежде всего связаны с тем, что наша команда, районная команда. Научилась зарабатывать деньги бюджет района. И сегодня составляющая бюджета говорит о том, что район развивается устойчиво и сбалансирован. Но достаточно сказать, что в 2011 году, в 2012 году район стабильно в рейтинге районов из 26 районов занимает призовые, мы всегда в тройке. По итогам 6 месяцев Район э, занял второе место, и это говорит о том, что в целом мы свои обязательства бюджетные выполняем. А за вы за -й год мы нам удалось заработать, извините, за 11 год нам удалось заработать дополнительно э, 12 миллионов гривен. Э, это деньги, которые сегодня уже вы, используется в рамках народного бюджета. Вы правильно задали вопрос. Мы живем э, за счет двух основных податков. Первый податок – это податок с физичных осиб и податок с земли. Э, само увеличение бюджетных э, поступлений э, – это процесс управляем. Поэтому, когда в 2010 году я был назначен главой администрации. Среднемесячная заработная плата, от этого зависит уровень податка, заработная плата, а среднемесячная заработная плата составляла в районе 1800 гривен. Вот сегодня по нашим данным, по данным статистической отчетности, среднемесячная зарплата в районе составляет 2500 гривен. Uh, вот первый источник, который поступление в бюджет района. А каким чином вам удается сбить заработную плату? Вы uh, uh, сказать, uh, что вопрос люди, совершенно поводить, не да, вопрос актуальный. Uh, у нас есть программа, называется Влада и бизнес, партнерство за ради громад». Вот в рамках этого диалога, широкого диалога с бизнесом, в основу которого положена легализация заработной платы, легализация рабочих мест. Вот этот диалог и дал возможность толерантный диалог, открытый, честный, порядочный, дал нам возможность значительно уменьшить, уменьшить число бизнесменов, которые занимаются минимизированием заработной платы, укрывательством, выдачей, конвертизацией заработной платы. Вот такой общий диалог услышал бизнеса Видеопольского района. И пошел нам навстречу. Бизнес сегодня в Ведеопольском районе будем открыто говорить социальное ответственность. А, Михаил Анатольевич, я не могу убить такую очень важную и такую актуальную тему, как проблема земли в Ведеопольском районе. Это такая очевидная тема. Деребан землі і забудова рекреаційної зони. Ваш погляд на цю ситуацію. Що відбувається? Це не відповідає закону, це незаконно, і все ж таки Грибівка і так далі. Ми знаємо, що там будуються котеджі, все це великі гроші, все це незаконно. Ваше? Ну, вас такий категорічний вивод, о том, що все незаконно. Я бы э, поставил, э, скажем, под, под, сомнение вашу э, точку зрения. Э, прежде всего, вот почему. Но это не моя точка зрения, э, Конституции Украины. Хорошо. Я хотел бы сказать следующее. Политика областной государственной администрации сегодня в отношении земельных отношений э, в районе, в области заключается в следующем. Земля должна работать на бюджет, на громад. Мы провели совместно с областной государственной администрацией, которая скоординировала деятельность налоговой администрации, управления земельных ресурсов, районных государственных администраций, районных советов, инвентаризацию земли. Чего за многие годы в Одесской области нет. Вот с приходом команды губернатора Матвейчука Эдуарда Леонидовича впервые земля стала источником наполнения бюджета района. Вот я цифры тобто, вам скажу. То есть все что там будуется, это будуется э, под вашим контролем и контролем Конечно. Одесской Державной Администрации. Так вот смотрите, э, на сегодняшний, мы за э, сегодняшний день э, от аренды земли получаем в бюджет района, чтобы не соврать, 42 миллиона 184 тысячи гривен. Вот, а два с половиной года назад это было в два с половиной, в три раза меньше. 42 миллиона. То есть мы сегодня всех землетоваропроизводителей, сельхозтоваропроизводителей, сегодня все платят налоги. С учетом особенности, ценности земли, суходол или полив. И вот это самое главное. Мы вынес, вы, вы, вы вывели из тени взаимоотношения на селе путем инвентаризации и заключения э, договоров сельхозпроизводителей. Но все же таки я хочу повернуться до рекреационной зоны. Это великие кошты, великие финансы. И э, литера закону, снова же таки, Конституции. Чи есть положение, может я помиляюся, у Конституции, которая передбачає забудову э, такой территории. По-иншему ставлю вопрос. Хорошо. Значит, э, действительно, земля есть разного целевого назначения. Mm -hmm. То, о чем вы говорите, это земля, находящаяся в, рекреационно, в рекреационной зоне. Я так понимаю, что вас интересует э, земля, которая находится по побережью Черного моря. Это самая ценная земля. Я хочу сказать о том, что за годы независимости в Овидеопольском районе было построено свыше 60 баз. Они mm -hmm. разного уровня. Это первая линия от моря. Свободных мест в первой линии от моря уже нет. Есть вторая линия. Что мы получили? А мы получили бизнес, который ведут сегодня руководители баз, собственники которые сегодня во многих, во многом не отвечают той политике, которую проводит сегодня власть областная и власть район. А что, что под этим имеется в виду? Мы хотим, чтобы бизнес был честный, туристично-оздоровительный и, и бюджет образующий для Видеопольского района. Смотрите, что происходит. Сегодня мы до конца не провели еще инвентаризацию всех баз относительно рабочих мест. Ну не может на базе, где 200 койко-мест, скажем так, обслуживать ее один человек. И варить, и жарить, и парить, и менять белье, и убирать, и охранять. Это первая проблема. Легализация рабочих мест. Второй источник дохода. Есть в налоговом кодексе понятие туристичный сбор каждый селочный рада, в том числе и Дальницкий, определили коэффициенты. Берем за единицу, скажем, там в Дальницкий, он 0,7, скажем, от единицы. То есть сколько места? Если сколько места стоит, условно говоря, 200 гривен, собственник должен платить бюджет, бюджет района, сельского совета, одну, 2 гривны. То есть 1%, условно У нас с этим тоже проблемы. Есть укрывательство и так далее, и так далее. Какие пути вообще я вижу в решении наполнения базы? Нужно поставить всех в равные условия. Мы пошли следующим путем. Мы сегодня разрабатываем проект, который называется, это пилотный проект, который называется «Курорт Митцева который легализует все деятельность всех, весь туристично рекреационный комплекс Ведеопольского района. И придаст новый статус земли. Земля будет курортной. Это новые податки, Новые сборы это новые стандарты предоставления качества услуг людям, которые приезжают к нам на отдых. Это программа, так? Это программа районная, угу. которая поддержана губернатором Одесской области Матвейчуком Эдардом Леонидовичем. По его предложению. Программа «Курорт местного значения» внесен в стратегию развития Одесской области, которая принята у нас на сессии областного совета. Выделены первые деньги с областного бюджета на разработку концепции и проекта. Уже есть первый результат. Институт курортологии провел полевые исследования и сказал, курорта местного значения быть. Что имеется в виду концептуально по курорту местного значения? Якость на данья, послух. Кровать Стандарты, белье, умывальник, горячая вода, пища, все должно быть стандартизировано. Стандартизировано должно быть и количество рабочих мест на количество коек. И тогда при открытии баз не будет укрывательства, будет легализация, будет наполнение бюджета. Мало того, что сегодня мы всю эту работу вводим в формат Генерального плана развития территории Каролина Бугаза и Дальницкого Сельского Совета. И вот на второй линии, мы же уже не будем ломать бульдозерами все то, что уже построено было людьми, а они будут вынуждены повышать стандарты путем после принятия нормативного правового акта, он принимается курорт местного значения решением сессии областного совета. И там все прописано. Когда распечатать всю программу? Когда она начала действовать? Эта программа еще не введена mm -hmm. в действие. Сегодня ну, идут наработки, потому что сюда должны включиться, включились уже институт корректологии Одесски, сюда включились юристы, сюда мы сегодня нарабатываем всю базу, всю базу совместно с нашим юридическим отделом. Я планирую, что программа Курорт местного значения будет принята в первом квартале 2013 года на сессии Областного Совета. Mm -hmm. Вот тогда то, о чем вы говорите, кто-то что-то в тени построил, то вообще будет вопрос не к нам. Ну, это цены кто-то счет, но все, знаем, все мы знаем, что робится э, на Узбекистане, скажем так, в Солодойской области, это так. Э, поэтому я не думаю, что это моя. Особиста думка. Так. Що ж, почекаємо 2013 року, першого кварталу, як ви кажете, і перших результатів цієї так. великої перевірки. Так, реструктуризації. Дякую, так. Михайло Анатолійовичу, за те, що ви прийшли до нашої студії. з програма вже вийшла. Бажаю вам успіху. Ну а нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні в гостях був Михайло Житков, голова Овідіопольської районної адміністрації. Хай щастить і до зустрічі.